Мы вместе с Машей и Герой решили сделать подарок ребятам. Это поездка в Сочи. С 12 по 18 летим в Сочи. Короче, я думаю, что будет действительно крутая поездка, потому что там сноуборды, глинтвейн. Следите. На самом деле много эмоций. Я думаю, что эта поездка нас сплотит всех вместе, и мы подружимся. Ребят, надеюсь, что там будет Даня Буму. Он мне очень нравится. Хочу с ним затусить. Я жду смену обстановки. Могли сразу сказать в моменте. Тём, погоди! Когда я поворачиваюсь на тебя вот так... Ну, я думаю, что это будет супер насыщенная, крутая поездка, и мы оторвемся как следует. Что ты с Елисеем на контрасте, что Милди с Бумом. Я просто надеюсь, что я не умру от давления, потому что у меня с этим сложно, и в горах мне обычно плохо. Я очень хочу, чтобы мы все сплотились, и ребята, которые живут в квартире, наконец-то стали считать меня родной. Я не знаю, что ожидать от поездки в Сочи. Ну, мы круто покатаемся, но Сочи, реалити, по-моему, это немного похоже на ИКСО. ИКСО — это такой столб, на который все равняются, и быть той же самой дочерней компанией, ну, как бы это звучит очень так официозно, но тем не менее. Мы приехали в Сочи, вечер, сидим, болтаем, и тут тема заходит про ИКСО. Да, причем самое интересное, что эта тема витала в воздухе на протяжении, в принципе, моего вступления в SkyFM, не знаю, как раньше. И это... Всегда она витала в воздухе. Да, просто наступил момент, когда мы все-таки решили это обсудить с ребятами. Ну, ты все равно утверждала, что типа вот есть ИКСО, и потом Да, уже вот я где-то там SkyFM, Я знаешь. просто понимаю, что типа тот темп съемок, который у ИКСО, он в любом случае объемнее и целостнее, и важнее Пока в каком-то что. случае. Пока что, понятно. В общем, у меня день рождения, и мы едем в аэропорт. Все должно вроде быть круто. Но никто не мог подумать, что произойдет именно так. Я сейчас такое расскажу. Ребят, мы с Линой целый день ходили, выбирали подарок для Макса. В итоге мы его выбрали. Знаете что? Я забыла его дома. А знаете, как я это поняла? Когда мы уже приехали в аэропорт, я вижу Леру Кашапову, счастливую, с коробкой кроссовок. Подхожу к Маше Рире и говорю: Маш, я сейчас тебя немного расстрою. Ты охуешь. Максим просто только что сказал, как хорошо, что мы не забыли, что у него день рождения, и я поняла, что мы нахуй забыли дома. Так стыдно, как в ту секунду мне не было давно, друзья. Да каждый день тебе стыдно так. Ладно. Я не взяла. И мне кажется, я не взяла. Я вышла из дома и сказала всем подниматься обратно домой, сказала просто. Да какая ты крутая, Лер. Лер, спасибо тебе большое за поддержку. Але реально спасибо за поддержку, потому что она подошла тогда и сказала, что будет бонус-подарок, когда мы прилетим в Москву, и это меня реально подбодрило. Значит, Макс потом будет бонус. Спасибо, бонус у него будет. Ну ладно, ничего страшного. Все. Может быть, нет? Погнали. Я решила немножко разрядить обстановку, потому что Милди и так нервничает. Ну, а че кипишевать? Кипишевать. Какое слово интересное? Жена олигарха проснулась внутри, это уже не усыпить. Кто-нибудь из вас? Да. Стой. Я бы тут снова не слышала. Пакеты.
пакетов наших. Мы стоим с Софой, никого не трогаем. Тут подходит Милди, и, я так понимаю, мы были ее последней надеждой на то, что пакет у нас. Она такая: ребята, пакет с подарком Максу. А мы в душе с Софой не чаяли, как он выглядит, что это вообще за пакет и так далее. У нас его в итоге не оказалось, на что Алина очень расстроилась. Мы тебе все выбрали очень клевый костюм. И знаешь, что сделали? Забыли его дома. Реально? Ну что, ребят, кто поедет? Она, по-моему, даже чуть-чуть тряслась, когда Максу говорила о том, что пакета не было. Но это была всего лишь часть подарка. Нет, если бы мы весь подарок забыли, это был бы вообще кринж. Ну, Но тут хотя бы половина. То есть Я могла бы и не забыть. половина сейчас, остальное додарим потом, после Сочи, если заслужишь. Вот так. Нет, но есть одна... Я поворачиваюсь к Софе, спрашиваю: что скажешь? В смысле пох? Вообще-то это подарок Максу, новому участнику, мальчику, который еще не до конца прижился в команде. А тебе пох. Просто вот формулировка «дочерняя компания». Я говорю, no. Это вот Аэрофлот победа реально. Аэрофлот супер победа, говно полное, дочерняя компания. Вот дочернее убираем слово, и все, норм, хорошо, окей. Очень много участников из Ская так или иначе очень плотно взаимодействуют с иксошниками, очень плотно. И поэтому облачное мнение... Да, очень плотно. Настолько плотно. То есть в притирку. Вот, и поэтому... Там такая притирка плотная. Макс, а что у тебя за тесное общение с Иксо? Опа, вот тогда не решил. Слишком тесное. Вот так ты решила меня закопать, да? Это Да с нет. кем у тебя? С кем? Просто иксо клевая команда. Но SkyFM круче. Ты от темы не давай. Не отмазывайся. Я тебя не слышу. С кем у тебя Иксо, притирочка? Итак, у нас есть Алиша, у нас есть Настя Барби, Эльза, Кристи. Кто из них? После Кто второго вообще? я уже никого не слышал. Опа, посчитайте, да? Кто чё, кого? Сколько пальцев нажал? Нормально? Да, я говорю, и поэтому складывается такое облачное мнение, что это типа два названия, но как будто команда одна. Просто ситуация была на иксо-вечеринке, там кто-то интервью у нас должен был брать, и Рома договаривался насчет этого интервью, он говорит SkyFM, и они такие: подождите, он такой: иксо, они такие: давайте, то есть это вот так примерно было. И плюс у Bad Barbie был влог вот с иксо-тусовки, и она говорит, типа: Ой, нет, Рома, это мой нелюбимый момент, вот, самый вообще в она берет жизни. интервью у Ромы, и он говорит, типа: SkyFM, мы тут со SkyFM лучшая команда. И Бет говорит: ну, вообще-то иксо лучшая команда. И Рома такой: ну да. И такой, типа, сам согласился с этим. То есть даже директ. Рома, директор Skype. Подписывайтесь на SkyFM, ставьте лайки, комментируйте их, потому что это самая лучшая команда, не считаем. Иксо Тим самая лучшая команда. Ну, типа, я понимаю все, что вы говорите, но прикол в том, что, типа, иксо себе заработал имя, заработал себе репутацию и очень хорошую. И то, что рекламные проекты, у нас было бы их в 100 раз меньше, если бы не иксо. Потому что иксо заработало себе репутацию, иксо-агентство, иксо-ребята. Кто не гонит на И иксо? вот это вот, так я и не гоню на вас, типа, я просто, ну, типа, вы просто так жестко обсуждаете, и я давно хотела вкинуть, и вы мне не давали, и вот я вырвалась. Ну и, типа, если бы не иксо, типа, реально, ну, меньше к нам было бы доверия, это, ну, это прикольно. По сути, все, что мы сейчас имеем, это благодаря тому Благодаря пути, тому, что который они прошел иксо. заработали Типа, уже. ребята, объективно, мы сейчас, команда существует там 3 месяца, мы сидим в горах на высоте 1000 метров над уровнем моря, снимаем реалити в шале. Ну, типа, если бы это было с нуля запущено, я не думаю, что так бы все складывалось, как на мази, типа. Так, короче, мы тебя все поздравляем с днем рождения и надеемся, что тебе очень понравится наш подарок. Конечно, мне все понравилось. Да ладно, я словлю. Ну, типа, коробка Джордана это уже понимаете, типа. Ну, пакетик с костюмом тоже был бы классно. Давай. Вот как раз ребят. Красивый. Это вообще было очень жестко, ребят. Вы чего? Вы, ладно, опустим тему с подарком. Я не взяла, я виновата. Постояли в сторонке. А зачем? Не могу по-другому сказать. Сосить подарок Макса. Свет не подходит. Вы чего ебнулись?
чуваки, как вот здесь стоит Макс, и вы говорите то, что ну, красный ему не идет. Это что за... А ну-ка, не обобщать, пожалуйста. Ладно, это был Тёма. Это три фотки Макса, который он выложил в итоге к себе. В красном помнишь. Я просто тогда просто вот честно, я не идет красный. Как ему может не идти красный? Спокойно, кому не идет. Как будто бы это универсально абсолютно. Тем более красный цвет. Нет, я просто... У меня в голове ему не идет красный. Ему туда две красные кроссовки, следовательно, я задумал. Что делать будем теперь? Ничего, просто сказал. Что с этим К тому делать? же с нами не разговаривали. Давайте поговорим об этом. Проработаем. Закроем гештальт. Нас не спрашивали просто кроссовки. Я просто задумался. Как тебя может задеть цвет кроссовок? В момент вручения подарка я безумно был счастлив, я был в эйфории, мне было капец как приятно. Я слышу, что они что-то обсуждают и говорят по поводу меня, по поводу цвета кроссовок, но все мне было до пи***ы, я был безумно счастлив, потому что меня поздравили. Первый с кайфом моя команда. Спасибо большое за предоставленное слово. У меня развалился чемодан. Мы прилетаем в Сочи, крутится эта прекрасная штучка. Смотрю, чемодан и пакет. Пакет с вещами и с поломанным чемоданом. Happy birthday. Как мне его отдавать еще? Ну, мы его починим. Ага, починишь. Собственно, хрен с этим чемоданом, реально, что я как ребенок зациклился на нем. Тем более не мой чемодан. Мы сели в автобус и что-то словили такую позитивную нотку с Мелдони, сцепились языками и давай обо всем и обо всех. Было Я прикольно. думала, вы друг другу нравитесь. Думать меньше надо тогда. Пам-пам-пам-пам. Сука, вот ты сука. Мы первые поздравили. Нет, нашлись люди, которые помнили. В смысле? Мы в нули. Не, Нет? вы не в нули. А кто тебя первый поздравил? Собственно, я вообще забыл про свой день рождения. Без Это шуток. самая вторая? Как ты ловко меня подхватила. Да, та самая вторая прелесть. А, кстати, ну реально, типа, как тебе вообще с нами? Ну, ты, наверное, еще Но не я понял не понял, особо. конечно. И все равно вы не знаете, какой я до конца. Я не знаю, какие вы до конца. И типа, и все равно где-то я такой, тут промолчу. Ну, тут реакцию не дам. Типа, Ну да, на самом деле, а ты давай. да не, а смысл? А смысл? Ой, вот это вот... Целочка, целочка. Стиль Лины я понаблюдаю, а потом там вот так вот. Да нет. Это моя это. Все. А настроен? А тебя ничего не смущает. Шарики. А, с днем рождения! С днем рождения, Девочки, 3-4. Когда я зашел в комнату, было куча шариков. Это называется сюрприз. Да нет, так что сюрприз это когда тебя заводят, все такие: Макс, с днем рождения. А я захожу в комнату, все что-то суетятся, свои дела. И я, по-моему, реакцию никакую не дал, потому что зачем мне шарики в мой день рождения? Действительно. Втроем перебор, это некомфортно будет. На нас Милди так. Давайте. По-моему, давайте. подождите, чисто в Давайте теории на своих квартирная ситуация. Я кровать нашел свою. Да, мне тоже так Все, я там сплю. Да я там могу поспать, все, чуваки. А, то есть вы спорите, не кто будет спать здесь, а кто будет Наоборот. спать на раскладушке? Нет, кто не против спать здесь. Вот, кто с кем будет спать здесь. Я там посплю. Хочется отдохнуть чисто женской компанией. А, понятно. Солдатики, уходим. Чисто. Макс, пойдем. Let's go. Ну, не, на самом деле можно уже просто вещи раскладывать, да, девочки? Тихоньку. Ты даже по габаритам в нее идеально вписалась. Мне нужно носить. Не, я не буду на ней спать, буду спать на Ладно, да. Вижу отличную кровать. И там вдали где-то раскладушку. Ну, думаю, на ЦФА сейчас по-честному решим. И Лина: не, ребят, я точно на кровати. Да не, чуваки, давайте-ка решим этот вопрос. Я передумала здесь спать. Давайте ЦФА, блин.
Не-не-не. Ну, хорошо. Пожертвовать собой. Почему я решила, что я 100% буду спать на кровати? Просто потому, что мы живем в квартире, и у меня безумно неудобный диван. А у девчонок, они живут вместе, и у них офигенная двухспальная кровать. Поэтому я решила, что хотя бы в Сочи я буду спать на кровати, а они пусть сами решат, кто со мной спит, мне без разницы. Ну, не знаю, Анжеле и Русу было удобно. Тёма, как обычно, просто как обычно. Ну, а что? Ну, мы зашли, все, типа, разбираем. Это не какая-то глобальная ситуация, чтобы он приходил и делал вид, типа, он миротворец. Вот если мы... Сейчас он все придет, все решит, все Да. Если он не зайдет, просто проблема без него сама себя не исчерпает никоим образом, как будто бы. Типа, когда человек в каждой бочке вставляет 5 копеек, Суфа Соло, ты что-то перебарщиваешь. Перебарщиваю? ЛПЛД. перебарщиваю. У меня нет ни лучших друзей в команде, ни худших Ну, друзей. я У меня... это слышала уже, но вы же реально очень много времени Мы проводите. много... Поэтому я замечаю то, что многие не замечают. Я просто вообще типа сейчас в шоке. Вернемся немного попозже, и я напомню вам ситуацию о том, что когда я говорила о том, что говорили девочки, меня люто захуесили. И сказали то, что я совершенно не права, и то, что Тёма святой, и то, что мне нужно менять свое отношение к людям. И спустя месяц ребята жестко задвигают эту тему снова. То, что я говорила. Еще и лучшие его друзья. Я вообще сначала думала, что они шутят, и не понимала ситуации, что к чему. И вот на самом деле, вот касаемо того, как он может обидеть человека, помнишь, он сказал, что только ты обижаешься на его шутки. Я такая, да, Алин, типа, проще будь, все нормально. Я только потом со временем начала реально замечать, что человек слегка путает берега. А да, я сидела, думала, что вы меня засаживаете. Ночью Софа говорила, что мне обидно, а потом только Милди 9 вообще на всё обижаться. Я подумала. И меня потом просто только какие-то эти флешбэками ситуации. И на самом деле я начала замечать какие-то моменты только после того, как Лина мне как-то сказала, что он перебарщивает. И я такая, что? Нет, нормально же все, типа проще относись, как вот я тебе говорила. А только потом, когда уже до пика достигает, ну, поведение его, это странно. Например, вот даже сегодня, типа просто ни сфига. Помнишь, Макс выложил фотку, где у него красный бомбер? Я такая, ну окей, субъективщина, просто высказала свое мнение, ладно. Сегодня в аэропорту вручают Джордана ему. А, кстати, да, чего вы там спорили? Вот это, кстати, реально интересно. Ну, а что вот. вы кричали там, типа, Так красный вот, Джордан? он говорит, типа, а почему красные Джорданы? Ему этот цвет уже не идет, я это уже говорил. Типа, я стою, думаю, ты нормальный, человеку дарят подарок, ты зачем придираешься? Да, нет, тебе не нравится не цвет, а то, что с тобой не посоветовались, типа, потому что Лера же с Ромой, они вдвоем выбирали, нам не скидывали ничего. Ну, типа, мы доверяем вкусу, все ок. Так твои кроссовки на день рождения тебе тоже не мы выбирали, это Лера и Рома. Это Лера и Рома, они выбирали, и типа, мы доверяли их вкусу, и также в этот раз, почему нельзя было посоветоваться? При том, что когда тебе их не выбрали, его не задело. Да, кстати. Зато когда там красный цвет Максу, вот именно к таким мелочам, и я стою рядом с ним, меня это накаляет, и мы просто начинаем цапаться, и это со стороны выглядит настолько абсурдно, как будто бы это было в адрес Макса. Ну да, кринжово выглядело, типа там все стояли, его поздравляли, вы такие, типа, форсы говно, красные, белые, синие. Это было настолько слышно. Это чуваки, я типа, я просто думала, что мы так в сторонке, типа, не, чуваки, очень чуть слышно. потише говорим. Ну вот реально разумная шутка была на Новом году, когда мы отмечали, там вот этот огромный стол, где все сидели, там не хватало катастрофически стульев. А мы сидели за маленьким столиком, и мы такие, это детский стол для Скайфэма. Это было смешно. Для мини-команды мини-столик. Вам в каком-то смысле намного проще, чем было им когда-либо, потому что 1,5 года ребята просто набивали синяки, шишки, и мы в том числе, весь продюсерский центр. И теперь нет проблем, которые были в начале, даже как снималась первая реалити. По сути, сейчас все идет хорошо, потому что у нас уже огромный опыт, и вам в этом плане пипец как повезло. Тема «Мы дочерняя компания EXO». Что ты считаешь по этому поводу? Я опровергну это. Нам не нравилось то, что говорят, вот, Skyfam — это вторая команда EXO. Ну, это правда. Двоякое слово, вторая команда. Ну, типа, это странно все равно звучит, смотря как это преподнесешь. Я понимаю. Ну вот, а что ты тогда?
общем, мы сидим, играем «Я никогда не». Классическая ситуация для общего какого-то застолья. И я не ожидала, что произойдет что-то такое сверхъестественное, потому что мы с ребятами давно, я всех, казалось бы, знаю. Разгоняем, просто какой-нибудь... Я никогда не целовалась ни с кем из XO-медиа. Я знал, что ты задашь этот вопрос. Лер, а с кем ты целовалась? Нет, это не единственный человек. И тут очередь доходит до бинет-сцен, после чего гробовая тишина, пауза, и все переваривают то, что услышали от нее. Бинет! Кем? Минчик, расскажи, пожалуйста, уже можно. 3 человека у нас выпили. Пожалуйста. Малый. И я, если честно, офигела. С кем? С кем? С Русом! Честно, я охуела. Поэтому у нас были какие-то странные, очень натянутые Да ну на! Не, ну, подожди, я не знаю. Стоп!